С вами Голдишка. Это уже вторая часть по этой игре. И я добыл себе 14 железа. Мне очень нужно было. Кстати, у меня дробовик почти сломался. Хороший дробовичок. Жалко, что он сломается. Пакетики валяются. 2021 по восточному календарю год быка, да не простого, а белого и металлического. Что этот символ принесет всем нам, пока неизвестно, но верить хочется лучше. С Новым годом, 2021 годом. Год крысы уходи. Весь мир простился с 2020-м, проблемным в первую очередь из-за коронавируса. Трудно представить, что такое милое и умное маленькое животное принесет с собой чуму 21 века. Не в прямом смысле, конечно. Тем более, что встречали крысу, что называется, с распростертыми объятиями. Если честно, думать так всерьез впору только астрологам. Ну нифига себе, 26 железа же. Какого железа? Может задобрить его. Это молочная ферма «Полярная звезда». Здесь обитает около 5 парных копытных. Коровы сыты, ухожены, ведут себя тихо и даже не мычат. Значит, довольны. Новомодной музыки или фильмов животным не ставят. Такие методы ведения хозяйства за техники не верят. Считаю, что животных накормить нужно и обходить всеми по-человечески. И все будет замечательно. Вот это фермер стена, это первоклассный. Мы, значит, при поступлении всех кормов сдаем нашу в агротим лабораторию. Давай. Алло, Вася, спускайся. О, как полетел. Давай, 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 лети, лети. А не вон, лети. Ну нифига себе. Почему у них только вот этих трусах есть? Не надо мясо выкидывать. Ем. Коров здесь любят искренне. Доходит до того, что пол в коровнике регулярно меняют. Как только доски изнашиваются, буренки получают новое покрытие, потому что на дереве лежать приятнее, чем на бетоне или любом синтетическом материале. С праздники коров поздравлять или специально задабривать в честь года быка, например, двойной порцией корма, не собираются. Это не нужно. Нельзя прикармливать корову. У них есть свой рацион. Корову нельзя прикармливать. Ну, конечно, которая высокоудойная, там есть побольше получается, дается, которая, ну, рацион есть одинаковый, да. Почти последнее железо, плавься. Принятые островодья на ферме не делят, несерьезно и несовременно, а в целом рогатые и так счастливы. Об этом говорят и удои, литров по 25 за один раз. А вот у быков порядок звучит и производство нет, так что взрослых особей никакого пола эти коровы никогда не Интересно. Расширяет Владислав Егоров, Вести, Мурман. У меня будет, знаете, где домик? Где-то, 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 где-то вот здесь. Вот здесь. Также будут регистрироваться координатами. Специалисты ТО начнут оформлять диагностические карты только в электронном виде. Будут вносить специальную базу, где сохранятся все итоги всех осмотров. С 1 января в России вступили в силу новые правила пожарной безопасности. Традиционно для сотрудники ТО Я не могу больше найти камень, железо. Я не могу найти. Да, с легкостью могу найти. Я-то могу просмотреть.
пойдемте за гору, самое опасное место. Знаете почему? Я знаю, потому что я могу дом свой потерять. Как карту вызывать? Как карту? Как тут карту вызывать? Алло. Я всегда с дробовиком хожу. Мало ли что. Но он может в любой момент сломаться. Вот это я уже не хочу. Не должно быть никакого товарного соседства с иркутскими деревьями. Должны быть, соответственно, сертификаты на продукцию. Она продукция должна Найс. быть в целостном состоянии или повреждении. Просто найс. Теперь я нашел на изи. Еще один совет покупателям. Обратите внимание, вся продукция обязательно должна быть сопровождена инструкцией на русском языке. Представители администрации магазина рассказала, что проверки различных контролирующих органов проводятся регулярно. К новогодним праздникам они становятся чаще, но работе не мешает. Полученные рекомендации оперативно устраняются. Спасибо вам за то, что вы ходите, выполняете свою работу, потому что хочется работать во благо со спокойным душой населения и своего персонала. Я тогда, когда я еще не был блогером, тогда я был нубом в этой игре. Теперь это изи. Просто изи. Не забудьте убрать за собой все следы красочного шоу. Андрей Зайцев, Сергей Корнаков, Вести Мугун. Поддержание боеготовности морских стратегических ядерных сил задача Северного флота на 2021 год. Его состав уже пополнил новейший ракетный подводный крейсер стратегического назначения проекта «Борей-А» «Князь Владимир». В декабре подводный Все, я аккуратненько спускаюсь. Я чуть не умер. Для меня это очень страшно. Я боюсь умереть. У меня капелька жизни осталась. Видите, красная полосочка. Она по капельке выставляет меня. Очень страху. боевого патрулирования и боевого дежурства в других районах Мирового океана. В кинотеатрах Мурманска продолжается премьера показ нового отечественного фильма «Катастрофы Огонь». Эта картина рассказывает о бурных пожарных и спасателей, о подвигах, которым есть место в нашей жизни, и о героях, которые живут среди нас и делают наш мир лучше. Надо поесть. Подробности не знаю. Водичку пожарить и попить. Водичку приснить. Картошку пожарить. Пахнет вкусно. Я снова пойду на гору. На опасную гору. Потому что там уже 10 черепов. Я боюсь, что находить. Народ коллеги, утреннее солнце берите. Такого солнышка нет нигде. Самое сложное задание исполнили профессиональные десантники, но большинство трюков сами актеры. Они поджигали собственную кожу, используя специальный горючий гель, шагали в самое пекло огня. Работа требовала предельной самоотдачи, говорит режиссер, вспоминая одну из ролей, которую исполнил Константин Хабенский. Камера, которая действительно весит, она 50 килограмм. В руках из камеры килограммовой побежал. Невероятный красоты камеры. Огонь первобытной стихии, страх перед ним у нас в крови, поэтому подвиг пожарных, которые вступают в борьбу с огнем, невзирая на страх и риск, достоин уважения. Чтобы сыграть их роль, актеры
там камень. Я в кружке вам буду показывать, где камни, где железо. Последний год вам точно говорю. Вон там где-то камень. Так, что не хочется видеть. И это не только пропаганда Российской Федерации, наша правда интересно. А мне нужно железо, а мне нужно железо. Это Теперь здорово. как-то мне надо потихонечку спуститься. Ну, я знаю, меня тихонечко. Фух. После Нового года депутатский корпус Совета А, нет. депутатов О. Другое дело. Сейчас путь такой будет тяжелый. Туда-сюда, туда-сюда. на улице Миронова в Ленинском округе. Мне не пофиг, сколько у меня там жизни. И мне главное не умереть сейчас. Я снова чуть своей жизни не просрал. И вдоль проспекта, и по лестнице. Все везде вычищено, убран снег и посыпано песком. Я считаю, что людям в новом году после праздников настроение в целом это не испортит работу. То есть я бы сказала, что сегодня службы справились хорошо, добросовестно, по крайней мере. Помимо депутатов Горсовета, тема состояния дворов и улиц на постоянном контроле у районных администраций муниципалитета. Праздники ведутся в праздники, и 17. работа на местах усиливается с ухудшением погоды. И дежурные по округу никогда не на связи с управляющими первые дни тихо, жалоб не поступало. История с хорошим финалом. Первый северный аист в надежных руках. В конце года птицу обнаружили рядом с экотехнопарком под Мурманском. Аист отбился от сородичей, не смог улететь и был обречен на замерзание, но на помощь вовремя пришли зооволонтеры. Необычного гостя поймали, обследовали, отправили в центр реабилитации для аистов. О том, как птица объединила города, расскажет моя коллега из школы Дина Перевозчикова. Несколько месяцев жизни на севере на мусорном полигоне теперь, конечно, дают о себе знать. У птицы воспаление легких, воздухоносных мешков и желудочно-кишечного тракта. 2 раза в день нужно принимать лекарства. Курс антибиотиков и гепатопротекторов закончен. И через 3 недели он уже будет, я думаю, что полностью здоров. А к весне придет в себя и выпустим его обязательно окольцуем предварительно, и потом выпустим. За судьбой этого аиста теперь следят не только орнитологи Пскова, но и весь Мурманск. За полярным кругом эти птицы никогда не гнездятся. Поэтому появление одинокого аиста в пригороде областного центра стало событием для всех. Как только стало понятно, что у него проблемы с навигацией и на юг он не полетит, зооволонтеры приступили к спасению. Консультировались с псковскими коллегами. Вообще вживую никогда в жизни не видела ни одного аиста. Радовались очень бурно тому, что наконец-то это удалось сделать, потому что буквально через пару дней после того, как мы его поймали, у нас ударили очень сильные морозы. То есть мы его успели поймать буквально в последний момент, перед тем, как у нас очень сильно все замерзло. Вот, там уже за 20-ку, и там бы уже аист, конечно, такой температуры не выдержал. При этом волонтерам пришлось ждать разрешения на отлов от специальной комиссии, так как в Мурманске аист достаточно не птицам. Аист был очень лояльным, очень спокойным, не пытался... Ну, пистолет я точно не буду делать, потому что он... Если мне хватит пистолет и на автомат, и на еще, значит? Да, дробовик я все же оставлю. Потому что удалось выхватить такой любимой птицы из лап. Это счастливая история, очень добрая история, которая... Блин, что? Я эту кнопку нажимаю всегда. А вот нравится. Где железо? Дайте мне железо. Я хочу увидеть железо. Железо. Где железо? Железо. Ты где? Железо. Ты где?
железо, где ты? Железо, железо, ты где? ВЛФ, ты где? Железо, смешно. Ты мне очень. Он очень нужен железо. Там камень, мне железо нужно. Владимир Костров обо всем расскажет по порядку. Это точно. Это точно. Блин. Репы. Ой, я спину себе сломал. Я домой. Это же когда энергия восстановится. 5, 4, 3, 2, 1. Валим на гелике. Там железо. Мне быстрее это железо срубить. Не будем загадывать, но, возможно, в следующем году в Умбе пройдет первый в истории Мурманской области фестиваль Дедов Морозов или съезд, кому как нравится. Владимир Костров, Александр Малахов. А теперь домой. Я буду с этим идти. Потому что я трус. Нормально. Плюс 14. Кандалакша минус 10. Утро день минус 7. Вечер минус 8. Ночь минус 10. По-моему, там написано было. Пыт, сыб. Блин, потемнело, надо побыстрее домой. Тридцать 3. Ну, нифига себе. У каждого ручки.
Если он себя костер откладывает-то. Яички. Делаем. Не хватит. 200 недель. Знай больше. Местное 2В. Мы сделаем себе винтовочку. Автоматик. Ля-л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 я. Я забыл сказать, что большинство Свинья гуляет. Сейчас я испытаю. Не, надо дробовик отстрелять. Как же? Слабая. Глаза открывает, но видит ли неизвестно. Бредит, а слов не разобрать. Что он говорит? Он не дает никакие звуки. Он не старается избавиться от какого-то греха. Чтобы побыть страх умереть, это лучший повод для покаяния. Он говорит, что отдавал приказы. Что отдал приказы? Зачем смерти в усадке? Говори! Это годы, что это в мире. Это солдаты делать, только денег лишние не потратить. Ты доволен, надеюсь? Еще как доволен. Это Фрэнки, что ты? Опусти оружие, не район сейчас выстрелит. Не время шутить. Точно. Мне сейчас не до шуток. Послушай, ты же знаешь, как я тебе предан. Кто вложил дурную мысль тебе в голову? Кто сделал из нас врагов? Жизнь это. Жизнь. Вчерашний друг становится врагом. Люди неблагодарные существа. Вот и все, что я хочу сказать тебе. Ну вот ты и получил свое золото. Давай сколько хочешь. Ты больше бы не стала приведите ко мне ребята. Я задушу этот мир собственными руками. Слушайте меня. Я не покажу, что это не против солдата. Ма. Что костер тонкий. Иди сюда. Поедете поедем. Где нас сегодня привалило? Давненько здесь такие богатые кареты не проезжали.
Не надо бить раньше времени. Карета, похоже, дворцовая. Надо бы поспорить. Вот именно. Откуда здесь взяться дворцовой карете? Смотри сам, видишь, там охрана. Где охрана, там и деньги. Пойдем, потрясем. За мной. Золото или жизнь? Живо! Зовите важного человека. Если с ним что-то случится, нам всем не сносить головы. Кто первый готов с головой распрощаться? Вот это разборочки. Так. Если я бы там был с автоматом, я бы их уработал. Это что-то здесь видишь? Внутри сообщения. У тебя что-то случилось? Хорошо. Проходи. Садись. Коля, не может. Что же это за дело такое серьезное? Я должна сделать важное признание. О, ружье готово. Ружье есть и автомат. Трррр. Издалеке. Ду-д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 у. Офигеть. Автомат крутой, автомат крутой. Соглашусь, что автомат крутой. Мы вот тут будем дом строить. В этой серии. Блин, белая собачка.
Не понял. Так, чтобы вот так всегда заходить. Вот. У меня, как всегда, будет лампочка где-то. Но пока не будет. Смотреть, как это делаю. Детское кино. Итак, это песни из детских кинофильмов.
чем... Класс. На меня смотрите, Ионова. Усатый нянь. Что тут сложного? Я качаюсь, я выпущу свои усы. А нет, стоп. Это я говорю, 2 минуты. Она тут говорит, мультик, пусти его. Сейчас, секунду, стоп. Я бегу, мультик за мной, я бегу, мультик за мной. Нет никаких штрафных мелодий. Нет. Все правильно. Вы в игре, все хорошо. Реально мультик. Да. Поэтому, Наташа, просто не ошибайтесь. Либо любовь успенская выбирает категорию. Сейчас.